Біла вода, замовник телефонував на днях. Не ми з свердловиною, mm -hmm. каже, що мені робить? Було типа, місяців уже шість. Прокористувався, було більш-менш нормально, і з кожним місяцем вода становиться просто біла. каже, як ізвість. що, що, що робить йому. Я сказал, что... Ну, Но, что, так... что бы ты сказал, не знаю. У тебя досвиду в десятки раз больше. Но дело в том, когда ты буришь, ты пишешь, что к чему, какой разрез, почему идешь. И отметки делаешь все равно. Даже мягкий гранит, что-нибудь, это все отмечаешь, и ты знаешь, на какую глубине. Даже на какой бывает первую трещину скрываешь. Моть труба недосажена, а мой труба разорвалась ее. А моть возле трубы в граните маленькая трещина, она с каолином связана. Ну там осадка, я говорю ему, осадок есть, то есть постоит вода, говорю. Ну вот стоит вода, 2-3 часа, говорю, что с водой? Такая сбила, говорит, такое ощущение, что краску развели. И запаха нету, говорит, запах отсутствует. Я говорю, ну осадок же, должно это все выпадать? Не, говорит, и осадка нету. Бывает в граните прослойка мела еще. В і моють прослойка глини. Ну no, yes, хорошо, это... от прослойка міла. Що ми далі? Ну от що за кащу. Он гори мені перебурювати скважину, перебуріть мені свердловину. Каже, я згоден вам, я за вами слідкую. я та поля кажу. Ну а я не можу гарантувати, що така ж саме не буде. Каже, хорошо, порадьте, що мені робити. От що шо, шо, шо б я йому порадив? Я от чесно, я розвів руками, кажу, ну можливо, підніміть насос, попробуйте прокачати, промить. Глядя, де насос сидітись, моють не насос внизу. и приток сверху или наоборот, и он тянет э, это. Это только когда бурило, оно видно, когда что выкидывает. Так у него получается ситуация такая, что э, типа месяца три была нормальная вода. Потом с каждым месяцем белая, белая, белая. И говорит, сейчас, я говорю, вот, вы, каже, известь разводили, когда типа эти деревья. Я говорю, ну да, развод. Вот такая, говорит, вода Но Это Ну а что делать, Серег? Ну что делать? Я ему сказал, подними на 3-5 метров насоса. Если нас по трупе проходит, это ничего не сделаешь. А О! кстати, помнишь скважину сейчас в следующем видео?